На сегодняшний день значит, очень большая проблема существует в городе Желтой Воды по уличному освещению. Вы сами это хорошо знаете, желтоводцы знают. И вот как с этим бороться и что делать, давайте будем думать. Значит, на сегодняшний день у нас значит, в казначействе лежит, то есть Облэнерго нам выставила счет, 40 тысяч 200 гривен за то, что мы, ну там 6 копеек не считается, за то, что мы задолжали за наружное освещение. Недавно это было 16 тысяч, сейчас, сейчас добавилось. Что мы делаем в этом направлении? Пытаемся каким-то образом разрешить этот вопрос. Вот на сегодняшний день у нас 18 828 гривен зависло в казначействе за август месяц. 10 546 гривен То же самое за сентябрь месяц То есть грубо говоря почти 30 тысяч Денег у нас зависло в казначействе Пытаемся каким то Образом их оттуда Достать Но чтобы они прошли дальше Но пока ситуация Очень тяжелая значит кроме того У нас вопросы по казначейству есть И по ПЖРО по, по асфальту Зависла большая сумма Денег то же самое Не, не, не проходит ну и по, по, по другим всем этим самым мероприям. В частности, вот освещение улицы Ватутина, ту, которую мы планировали сделать, то же самое. Предоплата лежит на светильнике, а казначейство не пропускает. И с этого все, все начинания, все то желание, которое сделать в городе, ну, пока остается не особо успешным. Значит, мы в ближайшее время, значит, в ближайшее время мы, мы постараемся. Значит, разблокировать через казначейство собрать деньги. Есть сейчас часть денег можно будет попробовать найти из бюджета и разблокировать и дать, и сделать так, чтобы у нас облэнерго все-таки включила освещение в городе. Облэнерго это вообще, сказать, интересная отдельная тема у нас. Значит, я когда был в Киеве, значит, участвовал в передаче Интевиком. Передача называется Коммуналка. И там тоже затрагивал эти вопросы, значит, связанные с Облэнерго. У нас получается Облэнерго как частная контора, Хотя это получается, значит, стратегический объект государства. Я считаю, что так сказать, оно должно находиться в государстве. У нас вопросы постоянно возникают по водоканалу. Два раза в неделю нам, значит, два раза в неделю, значит, нам отключает электроэнергию, значит, водоканал от электроэнергии. Значит, благодаря тому, что, скажем так, рабочие предприятие становится возле ТП, не допускает туда, значит, отключающих. Ну, этим самым мы пока это самое, значит, пока мы против отключения. Хотя водоканал имеет экологическую броню, его отключать нельзя. Значит, хотя были решения нашей комиссии по чрезвычайным ситуациям городской, значит, были решения комиссии областной. По изучения ситуации, значит, областной, но вы же видите, никто на это не обращает внимания. Или так сказать, специально дестабилизируется обстановка, но э, не хотят услышать это самое нас, потому что э, сейчас не то, что сказать, мы не платим, просто часть денег там по 20 по стол новой взаимозачет, а э, на это сказать, не хочет реагировать э, облэнерго. По ихнему настоянию значит, сделали договор, по согласованию с областью сделали договор, значит, 23% живых денег уходит сразу же, только поступает на расчетный счет водоканала, сразу же эти деньги уходят на облэнерго. Но все равно им этого мало, все равно они пытаются отключать. Вот, в частности, на той неделе значит, отключили значит, водоканал Юго-Западный Донбасс. Это серьезное предприятие, в котором значит, находятся четыре города, их просто отключили от электроэнергии. Невзираючи то, что я сказать, говорил на экологическую броню, невзираючи ни на что. Ну, в общем, ситуация очень тяжелая. Пытаемся каким-то образом <coughs> ее срушить с места. Дай бог, пока водоканал мы отстаиваем. Ну, а по наружному освещению говорю, попытаемся в ближайшее время сделать так, чтобы город <coughs> в городе засияли наши светильники, но насколько там удастся, посмотрим. По крайней мере, желание есть, но куча всех мероприятий, которые нам не дают эту возможность. И вторая проблема, за которую я хотел бы поговорить, так вот, на оперативке, значит, большая, очень, очень большая проблема у нас, это бродячие собаки, которые ближе к осени позбивались в стаи, которые значит, у нас значит, по, по микрорайонам, есть куча э, смета, листвы, которые собирает э, ПЖРО, они там базируются, едет велосипедист, они бросаются на, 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 на велосипедиста целой страи, значит, идет ребенок в школу, бросается на ребенка. Я думаю, мы буквально сегодня соберем еще раз комиссию и будем что-то думать.